Кришна, Гари Кришна, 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 Гари Гари. У вас какие ощущения от этой песни? Ну, какие? Чувство восторга какое-то, воодушевление. Что я сам иду, он мимо прохожу, смотрю, поют, а что там? Ну, я читал, помню это. Когда... Вера, индийская вера, Кришна, Кришна, да. О чем поют люди, какие у вас ощущения? О Боге, наверное, да. Очень необыкновенно, красиво и какой-то восторг. Это редкость бывает. А о чем они поют? О чем-то близком, о родном, что-то не знаю. Может, о мире, не знаю, не понимаю языка. Можете рассказать, что здесь происходит? Ну, здесь индийские традиции. Тут все пляшут, танцуют, как говорят, поют. Все весело. А о чем эта песня? Ну, от Кришна, от Бог, который этот, у всех. Какие ощущения вызывает? Ну, не знаю, вот мужчина, наверное, скажет, какие у тебя ощущения вот вызывают? Позитивные ощущения. Понял. А, Бога поют. Про Бога поют? Да. Про какого? Ну, Кришна, это Бог. Как вам эта песня? Ничего, нравится, нормально. А да. Чем они поют? О Боге. О Боге, наверное, Кришне. О Боге, Кришне поют. Понятно. Какие у вас ощущения? Хорошие ощущения, нормальные. Бог един, да. Да. Праздничное настроение у меня. Да. Происходит самое прекрасное. Люди же выступают, надо смотреть, слушать, как же. Приятно такое посмотреть, как же. Холодная погода, они в легком одеянии. Это же чудесно. А о чем они поют? О добре, о мире, о хорошей жизни. Какие у вас ощущения от этой песни? На душе стало чуточку потеплее. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
нормально, все аккуратно, чтобы войны не было. Про что они поют, не знаете? Добро, наверное. Про погоду, что все спокойно, радуются жизни. Ощущения от песни какие у вас? Хорошие, домой не хочу идти, хочу стоять, слушать. Хорошо слушать поют. Хочу, да, да. Хорошо они поют, даже говорить нечего. Ну что, добрее, чтобы все было все нормально, все аккуратно. Ну как это сказать, что это войны, чтоб не было никогда в жизни. Hare Krishna, Hare Krishna.